Здравствуйте! Вы смотрите программу «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. В результате обильных дождей пострадали прибрежные населенные пункты в Верхоянском и Кобяйском районах Якутии. Жителей пострадавших сел эвакуировали, в районы отправлены воздушные суда с гуманитарной помощью. Людям доставлены продукты питания, предметы первой необходимости, питьевая вода и медикаменты. Какая работа проводится на местах, расскажет гостья студии Яна Наумова, заместитель председателя Госкомитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Якутии. Яна Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. Начнем давайте все-таки с основного. Сколько всего населенных пунктов в нашей республике оказались подтопленными вот из-за таких обильных дождей? Начнем с Кобяйского района. В селе Себенкёль Кобяйского района 7 по 8 июля в связи с продолжительными осадками и повышением уровня воды на реке Солоначан затопило 27 дворовых территорий, в том числе 2 социальных объекта, это школа, детский сад. В настоящее время ситуация стабилизировалась, уровни уже ниже критических отметок, проводится своевременная работа по ликвидации чрезвычайной ситуации, просушка домов, откачка воды. Для этих целей организован выпуск материального имущества из республиканского резерва, генераторы, тепловые пушки, мотопомпы и доставлены в село Себенкёль Кобяйского района. Люди из зоны затопления были заблаговременно отселены. По Верхоянскому району сложилась сложная ситуация. В период 6 по 8 июля вследствие выпадения осадков произошел резкий подъем на реке Яна и ее притоках Дулгалах, Бурулах, Адыча и Сартан. В зону затопления Верхоянского района попали села Сордах, Тамтор, Бетенкёс, Тукума, Баранук и город Верхоянск. С 9 июля на территории Верхоянского района введен режим «Чрезвычайная ситуация». И вчера, 13 июля, главой республики введен режим «Чрезвычайная ситуация регионального характера» в связи с последствием дождевых паводков. Сколько всего людей пострадали от такого летнего половодья? На сегодняшний день по оперативной информации пострадало порядка 2000 человек в муниципальных образованиях Кобяйского и Верхоянского районов. Информация ежечасно у нас меняется, и данные каждый день у нас уточняются. Как организованы сейчас спасательные работы в населенных пунктах, которые терпят бедствие? 10 июля из города Якутска в Верхоянский район была направлена аэромобильная группировка в составе 22 человек. Это сотрудники МЧС 10 человек, сотрудники службы спасения 12 человек. Также на месте у нас работают спасатели Батагайского подразделения службы спасения. Также задействованы все организации и предприятия, которые находятся на территории Верхоянского района. Спасатели распределены в каждом пострадавшем населенном пункте. Ведется круглосуточное дежурство. Ведется помощь спасателями населению пострадавшему. Яна Владимировна, скажите, а кто занимается подсчетом ущерба, потому что были понесены такие потери, что многие просто даже остались без жилья? Да, сейчас правительством республики создана комиссия по ликвидации последствий дождевых паводков, куда включены основные министерства и ведомства. И с 13 июля уже начата работа по подсчету ущерба в Верхоянском районе. Представители министерств и ведомств сейчас работают в каждом пострадавшем населенном пункте и подсчитывают ущерб. Как вы взаимодействуете с органами МСУ? Оперативная
взаимодействие по обмену информацией организовано через единую дежурно-диспетчерскую службу. Мы взаимодействуем постоянно каждые 2 часа. Также на месте у нас работает межведомственная оперативная группа республики в составе 8 человек под руководством исполняющего обязанности председателя Госкомобеспечения Иннокентия Михайловича Андросова. Данной группой оказывается всяческие содействия, помощь населению пострадавшему, также эвакуация детей, инвалидов, пожилых людей. Помимо гуманитарной помощи, как раз какая еще помощь оказывается пострадавшему населению? Сейчас продолжаются также специальные рейсы по оказанию гуманитарной помощи населению и эвакуации детей с населенных пунктов поселок Батагай, город Якутск. Дети сел Суордах, Бетенкёс и Тамтор полностью эвакуированы. В город Якутск с Верхоянского и Кобяйского района доставлены 81 детей, и размещены они в летнем лагере все в Сосновый Бор. Также мы сегодня тоже ожидаем дополнительный рейс с детьми, которые также будут размещены у нас в летнем лагере Сосновый Бор. Также для пострадавшего населения на сегодня доставлено порядка 9 тонн гуманитарной помощи. Это продукты питания, предметы первой необходимости, социально значимые продовольственные товары, питьевая вода. Также сегодня дополнительным рейсом будут направлены медикаменты, также социально значимые продовольственные товары, продукты питания будут продолжаться доставляться. И активную поддержку, конечно, оказывает Якутопторг, торговая компания «Айгуль», землячество муниципальных образований, ФПК «Якутия». Ну и также у нас еще был произведен выпуск имущества Республиканского резерва материальных ресурсов для ликвидации чрезвычайных ситуаций, порядка 4 тонн. Скажите, а помимо материальной помощи планируется ли оказывать моральную поддержку? Возможно, заработает какая-то горячая линия психологической помощи или будут отправлены волонтеры на места? Да, сейчас по линии Минмолодежи формируются отряды в составе 20 человек, и они уже буквально послезавтра у нас вылетают дополнительным рейсом, чтобы оказать помощь пострадавшему населению. Но сейчас на реках ожидается вторая волна, и в каких-то населенных пунктах, если уровень воды снизился и она отступила, начались восстановительные работы. Скажите, как идет ход восстановления? В настоящее время на реках Яна и Адыча сохраняются высокие уровни воды. По прогнозу якутского УГМС в ближайшие сутки двое на территории Верхоянского района рост уровня воды у населенного пункта Батагай и Сайды сохранится. У города Верхоянск в ближайшие сутки формируется максимум дождевого паводка. При отсутствии осадков начнется постепенный спад у города Верхоянска, ну и, соответственно, Батагай, Сайды. А скажите, были ли до паводка завезены грузы в период навигации? Да, основной объем топлива и социально значимых продовольственных товаров для нужд Верхоянского района завозится в основном в зимний период. Это порядка 80 тысяч тонн. Это уголь, нефтепродукты, социально значимые продовольственные товары. И на сегодня они доставлены в полном объеме. Но также у нас перевозка осуществляется и в период навигации. В первый тур навигации, это июнь-июль, осуществляется перемещение депонационного запаса нефтепродуктов для нужд АО «Саха-Энерго» и АО «Саха-Нефтегазбыт». Перемещение депонации – это перевозка объемов, завезенных в прошлом году в период навигации до депонационных пунктов Нижнеянска и Усть-Куйга.
В этом году у нас завезено, отгружено нефтепродуктов порядка 74%, доставлено до Батагая 62%. Ну и после стабилизации сложившейся ситуации в связи с дождевым паводком оставшийся объем будет доставлен в полном объеме. Получается, также, что в дальнейшем завоз да, топлива продолжится? Да, он будет доставлен в полном объеме, когда вот стабилизируется ситуация. И также социально значимые у нас продовольственные товары завозятся тоже в зимний период, они завезены в полном объеме. Завозятся они с Якутска, автотранспортом с Якутска и с Нижнего Бестяха. Благодарю вас, Яна Владимировна, за актуальную информацию. Будем надеяться, что вот такая паводковая ситуация в скором времени прекратится, и те люди, которые находятся в пострадавших районах, вернутся в свой привычный ритм жизни. Да, спасибо. Ну а я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Берегите себя. До встречи.